Сегодня православные всего мира отмечают большой и важный праздник – Крещение. Считается, что в этот день вода приобретает особые свойства и способна исцелять не только тело, но и душу. В Коми подготовили 35 мест для купания. В Сыктывкаре окунуться в прорубь. Можно было, например, на реке Сысола в районе понтонного моста. Своими эмоциями православные поделились с моим коллегой Павлом Королевым. Как отмечают священнослужители, главное в крещении – это не возможность окунуться в прорубь, а приобщение к Богу и молитва. Поэтому многие православные сыктывкарцы традиционно встречают этот светлый праздник не у реки, а в Свято-Стефановском кафедральном соборе. И только после традиционной божественной литургии отправляются в крестный ход по улицам столицы, от самого собора – купели, чтобы дождаться освящения воды по всем православным правилам. Какая-то радость и какой великий сегодня праздник, что начинается все из воды, потому что 70% наших тел тоже состоят из воды, и нам не все равно, какая будет в нас молекула, дьявольская или Божия. Хранить такую святую воду можно в течение длительного времени. Как утверждают верующие, она обладает удивительным свойством не портиться. Так крещенскую святую воду хранят и используют целый год. Я ее пью по утрам понемножку, там чай добавляю, я обрызгиваю помещение. Сегодня погода словно жалилась над теми, кто все же решил окунуться в прорубь. Крещенские морозы проходят в щадящем режиме. В Сыктывкаре всего -7. Хотя многие ныряльщики отмечают, в морозы окунаться легче, а вот закаляются и готовятся к этому единицы. Как закаляетесь, готовитесь там? Нет, просто ныряю и все. Для своего удовольствия, для праздника. Просто иду и купаюсь каждый год так, с легкой руки. Я моржуюсь, я уже 10 лет моржуюсь, 9. Так что все хорошо. Сегодня на реку идут и старый млад. Например, Андрей, несмотря на свой юный возраст, купальщик со стажем. Начал в 5 лет, а это уже его 4-е омовение по счету. Он сам хочет, да. Я даже сегодня не хотел идти, немножко так с шеей болит и так далее, а вот он меня заставил. Специалисты отмечают, главное в этом деле не переусердствовать. Даже самым закаленным моржам не стоит находиться в проруби больше минуты, и уж точно не стоит прыгать в купель. Так больше шансов повторить омовение в следующем году. Многие верующие даже убеждены, что от такого омовения в ледяной воде невозможно заболеть. Проверять на себе я это, конечно же, не стану. Максимум, на что мне хватит, это разве что протереть лицо освященной водой. Павел Королев, Роман Боровиков, телеканал Юрган. А в Ухте в крещенских купаниях только в полночь приняли участие 500 человек. Возможность окунуться у горожан была с полуночи до 18 часов. Некоторые приходили целой компанией. К примеру, десантники из Ухтинского совета ветеранов. Каждый год они приходят в одно и то же время, причем со своим самоваром и чаем. Поначалу один ходил, но вот сейчас союзом ветеранов постоянно, каждый год у нас такая традиция. Днем приходим с самоварчиком, с флагами, в тельняшках. Обязательно, это для здоровья очень полезно. Проверить себя, проверить свой дух. Первая все равно причина, это все-таки религиозная, да, потому что надо очиститься, надо подготовиться к следующему году, да, отдать должное крещенскому празднику. А ухтинец Михаил Целикин пришел на крещенские купания даже со своим котом. Пушистого питомца в семье очень любят и не особо хотят оставлять дома одного. Хотели приучить к машине, чтобы в отпуск, допустим, мотаться, чтобы ни на кого не оставлять. Но получилось так, что полюбил именно саму улицу. И к машине тоже привык. Я думаю, вряд ли он будет купаться, может просто лапы намочим ему. Я думаю, для него будет, достаточно. До окончания купаний возле всех 4 Иорданий на территории Ухты дежурили спасатели, полиция, медики, казаки, народные дружинники и добровольцы. Обошлось без происшествий, не пострадал ни один человек и ни одно животное.